Как тебя зовут? Ты представляешь какую организацию? Как сюда попал? Меня зовут Натон, я работаю в компании Великий UH, я механик. С какими у нас сегодня проблемами обращаются в основном по отношению? Ну, в среднем по палате велосипеды очень в очень плохом состоянии, они дешевые, они китайские, и там просто все плохо, абсолютно все. Хотя очень много людей есть на хороших велосипедах, вот, например, очень даже пуличный житишка. Даже карбоновый где-то фокус ездит. Что бы посоветовал полтавчанам для того, чтобы велосипеды Покуповать не Покупать хорошие велосипеды Но и это чьё? же немалая стоимость тоже. Ну, извините, любой товар, какой бы вы ни покупали, вы всегда выбираете качественный. Вы же там, не знаю, покупать Макроны не берите, правильно? Ну и, наверное, люди покупают, скажем, Лана Санизас. Хотя разница не такая большая, но тем не менее. То есть лучше брать не бэушный, а новые с магазина из хорошего, да? да? брать хорошие, качественные велосипеды. Они могут быть и бэушными, но бэушные BMW это с рамбэмбэ.